какой вот песни вы бы хотели спеть? Вот. Я думаю, мы бы что хотели вас послушать. Есть такая песня, я с итальянского, это на итальянском языке, но я сделал на азербайджанском языке. То есть да. Вы хотите спеть ее на азербайджанском языке? Угу. И есть еще песня, ну это вечная песня, на всех языках без самомуча поют. Давайте и мы там тоже припев споем. тоже я сделал на азербайджанском языке. Вы сами перевели, что ли, на азербайджанский язык? Перевожу, еще придумываю. Придумываете. Ну, давайте начнем с первой песни. Давайте. Вот. И мы с удовольствием вас послушаем. Да. İlk görüşte sana kalpten vuruldum. Ben karşında o sevgiden kurudum. Yaddan çıktı tarihlerim, əsrlərim ve günlerim, sensiz geçen günlerim. Hasretini çekmek için gelmişim, yemeğini görmek için gelmişim. O kalbini sevmek için, her derdine dözmek için bu dünyaya gelmişim. Gözləyirəm səni hər zaman, izləyirəm səni hər zaman. Yanıram mən inan, qəlbimdə sən inan. Qısqanıram səni inan, alışıram yanıram. Seni gören o gözlerim alıştı. O sevgiden sensiz vallahi yarıştı. Yaddan çıktı tarihlerim, əsrlərim ve günlerim, sensiz geçen anlarım. Gözləyirəm səni her zaman, izləyirəm səni her zaman. Yanıram mən inan, qəlbimdə sən inan. Qısqanıram mən inan, alışıram yanıram. Ну, спасибо, Махи Мамедович. Это ваш, получается, перевод? Перевод мой, но есть человек, который воодушевляет, и не буду об этом человеке говорить. Лишь бы воодушевлял. Да, воодушевлял. ну, без этого никак невозможно. Так, какую еще сегодня вы песню нам приготовили? Да, если хотите Бессаме, если хотите море зовет. Бессаме, пусть споет Бессаме. Да. Угу. Это же песня испанских партизан? Нет? Ну, нет. Скажите, кто это? Это я не скажу, я по-испански плохо знаю. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo el miedo de tenerte, perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo tenerte, perderte después.
seni, sen de gel sev beni. Ben akı ölürüm. Hayatın içinde yanır günlerim. Ben sensiz ölürüm. Sevirəm ben seni, sen de gel sev beni. Ben sensiz ölürüm. Hayatın içinde geçir günlerim. Ben sensiz ölürüm. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo tener que perderte después. Ну что ж, дорогой Махим Мамедович, спасибо вам большое за поддержку в такое непростое время. И вот, обращаясь к телезрителям, я хочу сказать, мы живем, люди здесь самых разных национальностей. Более 100 объединены на Урале. И это наша Родина. Для Конечно. всех из нас наша Родина. И вот пока мы едины, правильно, мы непобедимы. И мое пожелание людям, чтобы духом не падали, Конечно. верили и сердцем не старели. Ну, а какое же ваше пожелание вот тем, кто нас сегодня слушает? Я всем желаю крепкого здоровья, терпения. И я думаю, что все будет нормально. Всем только добра, только здоровья, только счастья желаю. Чтобы всем было хорошо, нам тоже. Всем хорошо и нам тоже. Ну что ж, дорогие телезрители, большое вам спасибо, что сегодня были с нами.